Что, на дворе майские праздники, выпал снег, а значит мы снова выживаем возле Курского вокзала. И пришло время проверить, какая растопка из ближайшего магазина лучше всего подойдет для такой погоды. Начнем с чипсов. Удивительно. Оно горит. Ну, запах на двоечку очень даже сильный. Суммой 9. Мармеладные мишки, хотя это какая-то мармеладная жопка. Она кипит, но не сдается. Загораться она не хочет. Запах плюс 10, горят отрицай. Печеньку. Пишеньку. Пушеньку. Ну, Пишенька по факту-то это крекер. медленно, наверное, разгорается. Печеньки. Пишеньки. Ну, запах горелого хлеба на троечку. По горению 7-8, дай бог. А теперь мы пытаемся разжечь сухие яблочки. Пятерочка. По горению... Тоже близко к нулю. Да, очень близко. Ладно, 2. Короче, ребят, если вдруг соберетесь выживать в окрестностях Курского вокзала, берите в качестве растопки чипсы. Ножик Оффроуд. Ищи нас в интернете.